Всем привет еще раз. Вот снимаю теперь уже вечером. Прошлое снимал днем. Ну вот. База в итоге отдыхает. Все с музыкой. Народу приехало еще больше. Вот. Так что как-то так вот. Это уже вечером снимаю. Этот же день, что сегодня снимал днем. Дома с виду как из картона. Ну, такие дома. Люди отдыхают вон. Кто шашлыки жарит, кто что. Сейчас, минутку. Вот. А это теперь вечернее время. Солнце скоро сядет. База гудит. Отдыхают все. У кого палатки, у кого что. Может, у кого-то день рождения, может, люди просто отдыхают. Так вот. Веселуха полная на базе. На то и, ну, правильно, на то это и отдых. Домов здесь, прошу прощения, не 40, извиняюсь, а 46. По песку не пойду. Дискотека тут. База тут небольшая, ходить далеко особо некуда. Ничего не понимаю, уже, наверное, не пойму. Сколько раз хотел прощения, будем прочь отсюда убежать. Лучше буду наговаривать, чистым воздухом на схему дышать. Но кто-то, если не меня и решает, увидит совсем другая душа. Говорит, не париться, пацан. Давай, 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 давай. Вот этот, походу, смог вдалеке, торфяники горят в Свердловской области. И
гарь была, вонь вот эта, запах вот этой гари или как он там, вонь вот эта. Сейчас отступила. Ну, вот этот дым вдалеке он видно, серый. А пару часов назад здесь такая вонь была, да. Дискотека прямо на пляжу. На то и отдых. Ну, правильно. База отдыха небольшая, здесь территория такая средняя, не совсем большая. Все, завтра уже тогда, если будет возможность, сниму, то есть напоследок. Может быть, завтра тоже будет дискотека, а может быть, даже и не получится заснять. Завтра уже отъезд. Вот, 46 домиков всего-то, тоже не так много. На Радуге, конечно, там больше домиков гораздо, но в Вильдах. Вот. Тут приходится ходить почти возле одних и тех же домов. Ну, только время по часам разное. Ой, время, господи. Ну да, разное. Там днем я снимал, сейчас вечером. Можем сюда пройти-ка. Прошу прощения, что картинка дергается, но тут просто неровности. Там я проходил. Пойдем здесь. Посмотрим здесь, что у нас. Люди тоже отдыхают. Так вот. Автостоянка тут. Входа здесь уже конец базы.
Ну, в выходной поехать самое то сюда. 500 рублей за сутки. Это дешево, я считаю. А, здесь у нас выход, да, идет. Ага. Да, здесь вот такой проход. Да, здесь автостоянка. Люди оставляют свои машины. Кто на машинах. Вот здесь пройдем, да, здесь еще не проходил. Там идет дорога, выезд с базы. Вот. Так, что тут у нас написано? Территория охраняется вневедомственной охраной. Объект охраняется, само собой. Там дорога уже. Проезжая часть. Отдыхаю я, еще раз я говорю, в 38-м домике. Раз. Вот. Вот такие вот домики есть. С треугольной крышей есть обычные домики. Ну, да, там уже домиков нет вдалеке. Там идут уже. И вот мой домик. 38-й. Так что все, всем пока. Всем до новых встреч. Отдыхайте на базе. Это хорошо. Это круто. Вот.